Беспрэцэдэнтны дыпламатычны скандал, які пагражае беспрэцэдэнтнымі эканамічнымі санкцыямі. Гэта з аднаго боку. З другого боку, цяглы замежны эканамічны рост, які спрыяе беларускаму экспарту. Што з гэтага пераважыць? Як гэта ўсё будзе адбівацца на айчыннай эканоміцы і нашых з вамі гаманцах? Сёння перадача «Эканоміка з чалам» выходзіць у палявых умовах па прычыне разгрому студыі, дзе мы, звычайна, пісалі наш з Сергеем дыялог. Але, тым не менш, як заўсёды, у чацвер з вами Устяж, передача «Экономика с Чалом» и уласны Сергей Чалы и Станислав Ивашкевич. Витаем. Добрый день. Мне это напоминает историю, я сам своими глазами это наблюдал, в России разгром ЮКОСа. Выручка, которая в хорошие годы доходила там до миллиарда белорусских рублей, то есть вот она сейчас вся, по сути, под угрозой. Знаешь, как говорят трейдеры на рынках товаров, нет лучшего лекарства от высоких цен, чем сами высокие цены. Смотрите, у нас растет только внешний сектор. Давайте все бросим туда, давайте промышленность направим туда. Давайте запуск нового инвестиционного цикла привяжем к тому, чтобы воспользоваться вот этим вот внешним сектором. Может заканчиваться ровно так же, как у нас заканчивалась история, ты помнишь, с сахаром, история заканчивалась с деревообработкой, да, с ДВП, с цементом и так далее, и так далее. Итак, на пачатку традыцыйныя навіны з палёў. З апошніх макраэканамічных дадзеных выглядае, што нейкі традыцыйны лукашэнкаўскі фарт в эканоміцы зноў гуляе ролю. Да, действительно, есть у нас данные по экономическому росту за первые 4 месяца этого года. И тенденция восстановительного роста продолжается, причем неожиданно сильные экономические данные. Плюс 2,5% роста ВВП по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Если сравнивать даже с первым кварталом, всего 0,9%. Это довольно сильное ускорение. Вот. Но если смотреть на компоненты, из чего этот рост складывается, что обеспечивает его, то мы видим, что там тенденции все те же самые, которые мы говорили, еще комментируя первый квартал. А именно, что главный вклад в экономический рост обеспечивает производство обрабатывающей промышленности. Причем она ускоряется, и теперь это ее темпы роста 11,5% по сравнению с прошлым годом. Еще больше, чем за первый квартал. Опережающими темпами растет экспорт по сравнению с импортом. Причем как в физическом выражении, в объемах, так и по ценовым параметрам. То есть стоимость нашего экспорта растет быстрее, чем стоимость нашего импорта. На самом деле это все эффекты внешние. Это сверхблагоприятная внешняя конъюнктура. Она продолжается. Значит, спрос в мире на вот такие базовые вещи, как, например, промышленные металлы и продукция древесины. То есть был совершенно бурный рост. Многие металлы показывают многолетние максимумы, по некоторым из них даже исторические максимумы. Вот. То есть, грубо говоря, по-прежнему можно говорить, что розничные продажи у нас стагнируют или в небольшом минусе. Вот. Основная динамика – это вот промышленность, которая работает на экспорт. Вот. Ну и, наконец, еще один важный момент, на который имеет смысл обратить внимание вот в композиции ВВП, это какой же вклад дает вот этот экономический рост, так называемый сектор информационно-компьютерных технологий, который у нас с 2019 года фактически был лидером, то есть он обеспечивал максимальные темпы из всех секторов, да? Постепенно этот сектор затухает. Сейчас данные 4 месяца к прошлому году плюс 5,6%. За весь 2020 год это было плюс 7%. 2019 год это было почти плюс 13%. То есть идет постепенное затухание этого экономического роста. Вот. При этом видно, что если смотреть, скажем, данные, но это данные пока только первого квартала финансового состояния IT-компаний, крупных, вот, это не весь, опять же, как я уже сказал, не весь IT-сектор, то прибыль упала по сравнению с прошлым годом, первым кварталом, на 30%. Я думаю, что это в чистом виде результат утечки мозгов и утечки компаний. Это феномен, на самом деле, не новый, но он ускорился, конечно, в прошлом году в силу политических событий. Ну и плюс, я думаю, что в целом как бы обстановка вокруг ПВТ сейчас напряженная в связи, конечно же, с
сверхгромким делом Тутбая, фактически с попыткой государственного разгрома крупнейшего частного новостного портала. И вопрос же ведь здесь даже не сколько в том, что Комитет госконтроля внезапно посчитал, что Тутбай незаконно с 2019 года, с конца 2019 года пользуется налоговыми льготами. Это удивительная вещь, потому что в бизнес-плане конкретно написано, что они делают. Он прошел защиту, и проходил регулярный аудит. То есть вопросы могут быть скорее не к Тутбаю, а к администрации ПВТ. И получилось, что по одному решению госконтроля внезапно, оказалось, что мало того, что эти льготы задним числом были признаны незаконными, соответственно, по официальным версиям властей на миллионы долларов был нанесен ущерб, хотя это крайне странно. Потому что пункт, который им вменяется, а именно пункт 19 вот этого самого декрета 8 АПВТ 2.0, он как раз касается просто огромного количества компаний. И если это дело послужит каким-то прецедентом, то просто последствия для IT-сферы могут быть огромными. Но судя по такой пока тихой реакции флагманов IT-индустрии на то, что происходит с Тутбаем, а речь, еще раз говорю, что это явно не, как мне кажется, не рейдерский захват, это попытка физического уничтожения бизнеса и портала новостного. Мне это напоминает историю, я сам своими глазами это наблюдал в России, разгром ЮКОСа, когда налоговые претензии к нему были таковы, что буквально до того, как власть заинтересовалась ЮКОСом, эти практики считались нормальными и общепринятыми, а затем внезапно они оказались преступными. Но дело в том, что этими практиками пользовались все, и тогда, как я помню, Путину пришлось отдельно прийти на заседание Российской торгово-промышленной палаты и всех успокоить, сказав, что это такое разовое событие, и больше мы никого не тронем и так далее. То есть сейчас, конечно, ожидать таких обещаний не приходится, но я думаю, что, еще раз говорю, аналогия с делом ЮКОСа, которая резко поменяла бизнес-климат в стране, когда главное, что поменялось, и еще раз говорю, я сам это видел, поменялось отношение бизнеса. Если раньше многие компании заботились о своей капитализации, о росте своей капитализации, в том числе на российских торговых площадках, то после этого многие стали думать о том, как же им все-таки обезопасить свои вложения на территории страны, а еще лучше, если бы, от активов на территории России избавляться и увозить деньги за рубеж. Какие могут быть у выніку финансовые страты для краины от этой справы Тутбая? Я бы считал, на самом деле, огромной потерей вообще уничтожения самого портала, да, потому что это уничтожение стоимости той самой, созданной с нуля. В 2010 году инвестиции в портал составили порядка 10 тысяч долларов, уже буквально через год это были десятки миллионов, 20 миллионов в 2011 году. То есть брать, например, аналогично, как сделал Максим Адаскевич, аналитик, на которого мы уже неоднократно ссылались, сравнил, посещаемость и охват рынка Тутбая с таким холдингом польским, как Греми Медиа, который, самый главный их актив, конечно, это Rzecz Pospolita. То бишь, просто чтобы было понятно, что такое Тутбай. Это 3,3 миллиона уникальных пользователей белорусов только. То бишь 63% всех интернет-пользователей это были пользователи Тутбая. А всего за последние полгода, по данным Gemius, это 80 почти 3 миллиона визитов. Это в белорусских и со всего мира. Так вот, аналогичные показатели как раз этого польского холдинга, да, говорит о том, что за последние, те же предыдущие 6 месяцев это 10 миллионов пользователей. Соответственно, в 8 раз дороже мог бы был быть Тутбай, если бы он котировался на, польской бирже, да, и работал в польских экономических условиях. Соответственно, если это 60 миллионов долларов на Варшавской бирже стоит это Греми Медиа, то мы понимаем, что это сотни миллионов, да, там почти полмиллиарда могла бы быть стоимость только новостного портала, не говоря уже о его разделе рекламном, о разделе авто,
там job to buy, значит, и так далее, и так далее. А што тычыцца вось ўсёй гісторыі з самалётам рэйсам Ryanair, перахопленым пасаджаным у Беларусі, чым гэта можа пагражаць эканоміцы, ну і адпаведна нашим гаманцам? Так, речь идет, по всей видимости, о потере минимум трети транзитных пассажиров, потому что порядка трети всех перелетов на территории Беларуси это были перелеты граждан ЕС. Мы же знаем, что Белаэронавигация, такая компания, которая как раз получает деньги за сопровождение иностранных самолетов по нашему небу, до пандемии порядка 600 самолетов пролетало над территорией Беларуси. Сопровождение их стоит порядка 40 евро за 100 километров, поэтому расстояние, примерно протяженность 600 километров территории Беларуси с севера на юг, либо с запада на восток. Соответственно, у меня получается, что порядка более 50 миллионов долларов только, это была ничего не стоящая нам выручка за пролет над нашей территорией. Закрытие теперь для нас и украинского направления означает потерю огромную для самой Белавии. Мало того, что она теряет все рейсы в Европу, но она же теряет и ту выгоду, которая у нее была в связи с отменой прямого авиасообщения между Москвой и Киевом, когда транзит совершался через нас. И так, в общем-то, компания, которая была убыточна по итогам прошлого года, то есть выручка ее упала почти наполовину, то есть эта компания будет продолжать быть убыточной, она будет продолжать требовать господдержки и так далее. То есть выручка, которая в хорошие годы доходила до миллиарда белорусских рублей, то есть она сейчас вся, по сути, под угрозой. Ну и, конечно же, еще раз говорю, что тут крайне сложно оценивать какие-то такие эффекты первого порядка, потому что мы понимаем, что речь идет об ухудшении, обострении геополитической вообще целиком обстановки в регионе. Ну и, как обычно, у нас есть такой агрегированный показатель, по которому хорошо можно смотреть, как же оценивают прямо сейчас, в реальном времени, риски вложений иностранные инвесторы в Республику Беларусь. Конкретно речь идет о котировках наших еврооблигаций. Они падали, на 4%, и падение продолжается еще. И сейчас цены, они штурмуют минимумы, которые были по итогам событий осени, политических событий осени прошлого года. А какая зараз доходность? Она превышает 7% прямо сейчас. Просто нужно понимать, что 7% это может казаться немного, но дело в том, что сейчас весь мир живет в условиях близким к нулевым процентным ставкам. Добре, тады калі падсумаваць, што на адных баках вагоў мы маем спрыяльныя замежныя эканамічныя умовы гандлёвыя, расце попыт і кошты на сыравіну, якую мы экспартуем, Беларусь экспартуе. На другіх баках урон ад санкцыяў, урон ад палітычных дзеянняў афіцыйнага Менску. Што пераважае і якая тэндэнцыя будзе доўгатэрміновейшая? Дело в том, что многие сейчас решили, что речь идет о начале нового суперцикла, так называемого. То бишь начался новый длительный цикл роста цен в мире, связанный как раз с пробуждением деловой активности, с тем, что не только открываются экономики, но и, соответственно, поменялись немножко привычки потребления, то бишь люди все больше хотят работать из дому, соответственно, этот гигантский просто ажиотажный спрос на новые новостройки, дома, в Америке, который привел как раз к разгону цен на металлы и на дерево. Если в действительности инфляция начнет ускоряться, если действительно это начало нового суперцикла, то мы незамедлительно увидим действия мировых центробанков. То есть прекращение покупок крупнейшими мировыми центробанками своих долговых инструментов
и долговых инструментов корпоративных заемщиков крупных, в первую очередь скажется на ухудшении условий заимствования для повышения процентных ставок для развивающихся стран. Последний раз, когда такие разговоры, которые называются по-английски taper tantrum, когда вот это вот страх, заворачивание вентиля вот этого самого потока долларов в систему, в первую очередь он негативно сказался, он вызвал такое вот серьезное падение котировок на фондовых индексах именно развивающихся стран. То есть деньги, которых так много было благодаря тому, что центробанки их вливали в систему, они искали хоть где-то своего вложения, где найти с небольшим риском, но более доходные инструменты. И это всегда первым объектом вложения это были именно развивающиеся страны. Почему, собственно, такая конъюнктура и была благоприятна для размещения наших, в том числе государственных облигаций? В ситуации, когда экономический рост возвращается в страны сердцевинные для мировой экономики, отток от более рисковых направлений, он происходит неизбежно. Эти деньги возвращаются, собственно, вот в инвестиционные проекты и долговые инструменты крупных стран и уходят от стран развивающихся. А коли это не суперцикл? Так вот, дело в том, что я на самом деле как раз не сторонник теории, связанной с тем, что вот мировая инфляция является результатом действий центробанков и что это какой-то такой вот... Дальше она будет только больше. Потому что, вот опять же, если смотреть на самый ажиотажный рынок, да, который потянул за собой все, это рынок жилищного строительства США, то там мы видим два очень важных момента. Первое. Впервые начал расти объем непроданных домов. Количество запасов начало расти раз. Второе. Многие застройщики, они начинают рассматривать цены на сырье, по которым им приходится покупать материалы для строительства, как неприемлемые для них. То есть, если раньше они гнались за ними, то сейчас похоже, что это приостановилось. И это в том числе вот сказалось и на ценах, например, на тот же самый строительную древесину. То есть был момент, когда они с пика, буквально вот в начале мая, с пика упали там почти на четверть. Ну, немножко отросли с того момента, но вполне возможно, что мы видим, что вот этот рост цен, он, знаешь, как говорят трейдеры на рынках товаров, нет лучшего лекарства от высоких цен, чем сами высокие цены. Взлет вот этот, которого все боялись, что это начало, он, скорее всего, с этих уровней такими темпами не продолжится. Мы не увидим вот этой мировой инфляции настолько. И, во-вторых, если она действительно вызвана действиями самих банков, то они же, как я уже говорил, очень легко в любой момент с этим справятся. И надежды белорусской экономики на то, что, как вот, например, недавнее интервью по телевизору было заместителя министра финансов Юлии Чеботарь, говорил о том, что мы сейчас вот этим ценовым бумом воспользуемся, то, скорее всего, произойдет следующее. Мы можем вложиться в мощности по производству этих товаров, которые будут давать выход, отдачу, тогда, когда этот цикл роста на самом деле закончится, и мы окажемся с мощностями, которые превышают потребности рынка, и ценовая конъюнктура в итоге окажется хуже, чем на которую мы рассчитывали. То есть сочетание вот этой идеи, смотрите, у нас растет только внешний сектор, давайте все бросим туда, давайте промышленность направим туда, давайте запуск нового инвестиционного цикла привяжем к тому, чтобы воспользоваться вот этим вот внешним сектором, может заканчиваться ровно так же, как у нас заканчивалась история, ты помнишь, с сахаром, история заканчивалась с деревообработкой, да, с ДВП, с цементом и так далее, и так далее. Потому что мы не можем так быстро реагировать на колебания мировой конъюнктуры, как это делают крупнейшие экспортные страны, ну вот в первую очередь, конечно, это Китай. Отсутствие какого-то долгосрочного видения, что нужно развивать свой собственный бизнес, да, что нужно развивать собственную конкуренцию, собственный рынок. И вот в чем проблема нашей экономики. Каб не пропустить новые выпуски передачи «Экономика с Шалом», подписывайтесь на телеканал Белсат в социальных сетях и в YouTube. С вами был Сергей Чалы и Станислав Ивашкевич. До встречи. Всего доброго.